какою здесь святостью веет, словно ангелов сон в этом месте святом, здесь на крыльях невидимо реет. Уж давно отзвучали молитвы слова, уж погасли лампады и свечи, уж затихла в проходах людская молва и на паперти звонкие речи. Дверь открыта в небесное царствие, дверь, пусть замолкнут и скорби, и муки. Ведь Христос среди нас и с любовью теперь простирает пронзенные руки. Тебе песню воспою, погребением Твоим жизни моя входы отвершему, и смертью смерть, и ад умертвившему. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Горите на престоле, доли во гробе, примирное и подземное помышляющее, спаси мой, зыблякуся умерщвлением Твоим, паче ума повиден был и смерть, живоначальниче. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Да Твоя славы вся исполниши, шелыси в нижней земли, от Тебе воскресе состав мой и живо Адаме,
и погребен, истлевшими обновляешь и человека любчим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, образы погребения Твоего показал Иси, видение умножив, ныне же сокровенное Твое богомужно уяснил Иси, и сущим в аде, Владыко, несть свят разве Тебе, Господи, взывающим. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, простерлась и длани, и соединил Иси древле расстоящееся, по деяниям же спаси, еже в плащанице и в гробе, окованное разрешил Иси. Несть свят, разве Тебе, Господи, взывающая? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Гробом и печатьми невместиме содержим был еси хотением, ибо силу Твою действие показал еси, благодейственно поющим. Несть свят, разве Тебе, Господи, человека любче? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Тебе хвала, повесишь на всю землю неодержимо. Тварь, видящий на лобне писима, ужасом многим содрогашеся. До блистания явшегося ангела Быша, проповедующая жена воскресение, Тебе славим три потребителя, Тебе припадаем воскресшему из гроба, единому Богу нашему. Yes.
Тебе, седьмый день дней сосветил Еси, Его же древле благословил Еси упокоением дел, приводишь Его всяческое обновляешь, субботствуя спаси мой и назидая. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, силы лучшего победившего Тебе, от плоти душа Твоя разделися, растерзающий бабая узы смерти и ада, слове державы Твоею. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, ад слове сред Тя огорчися, человека зря блаженно, уязвлено ранами и всесильно деятельно, страшным же зраком погибем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Создателю, перстень быв и плащаницы, гроб являют, еже в Тебе слове таинство, благообразный посоветник, Тебе родшего совет образует, в Тебе вселе велелепно новотворящего мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, смерти смертные погребением тленное прилагаешь, нетленно творишь, Бо, боголепно бессмертно творя приятие. Плоть бы Твоя истление, не видя владыко, ниже душа Твоего аде странолепно оставлена бысть. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, из небрачное прошед и прободен в ребра содетелю мой, из нея соделал еси обновление Евино, Адам бы, уснув паче естества сном естественным, и жизнь воздвигнув от сна и тления, яко всесилен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Yeah.
слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Биен был еси, но не разделился еси слове, где я же причастился еси плоти, аще бы и разорися Твой храм во время страсти, но и так уедин без состав Божества и плоти Твоя, во обоих бы един еси Сын, слове Божий, Бог и человек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Человеку убийственно, но не Богу убийственно быть прегрешение Адамово, аще бы и пострада Твоя плоти перстное существо, но Божество бесстрастно прибысть. Тленное же Твое на нетление приложил еси, и нетленной жизни показал еси источник воскресения. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Царствует ад, но не вечнует над родом человеческим. Ты бо положься во гробе державни живоначальную дланью, смерти ключи развергла еси, и проповедала еси от века там о спящим, избавление неложное бы в спасе, мертвым первенец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Обився, во гробе полагается, яко смертный бессмертный, жены же приидоша помазать его миром, плачущая, горькая и вопиющая, сия суббота есть преблагословенная, в ней же Христос уснув, воскресне тридневен. Содержая все на крест, вознесеся и рыдает вся тварь, того видяще наго висяще на древе, солнце лучи скры. И звезды отложишь и свет, земля же со многими страхом поколебася, и море побеже, и камени распадися, в гробе же мнозе отверзошася, и телеса восташа святых мужей, ад низу стенет, иудеи советуют оклеветать и Христово воскресение, жены же вжива взывают, сия суббота есть преблагословенная, в ней же Христос уснув воскреснет тридневен. Yeah.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Уязвися ад, в сердце прием, уязвленного копием в ребра, и воздыхает ок огнем божественным и ждеваем во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Богат гроб в себе попри, века спяще Содителя, жизни божественное сокровище показася во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Законом умерших еже во гробе положение, всех приемлет жизнь, и сего источника показует восстание во спасение нас поющих, Избавителю Божий, благословен еси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Единобяженный рассудок.